Все, встанет спокойненько. Сколько у меня рост? 160-68 килограмм. Все, выходим. Прежде чем попасть в мобильный центр здоровья и совершенно бесплатно пройти несколько экспресс-обследований, пациент проходит предварительный этап. Здесь медсестра заполняет необходимые для дальнейшей работы врачей документы, куда вносит имя человека и показатели состояния его здоровья. Данные, где отмечается фамилия, имя, отчество, рост, вес, артериальное давление. Все данные по анализам будут здесь же отмечены. И все их показатели, которые, нужны будут для центра в дальнейшем для работы. Мобильное оборудование установлено в соседнем кабинете. Пациенту для более объективных показателей нужно лишь следовать указаниям врача. С помощью оборудования кардиовизор мы проводим экспресс-оценку состояния сердца пациента. Накладываем электроды. Все, пациент готов. Просим пациента расслабиться максимально. Не шевелиться, не разговаривать. Спокойно полежать минутку. Кардиограмма с картинкой сердца, биоимпедансметрия – это мы определяем состав тела, соотношение жировой массы, скелетно-мышечной, жидкости, общей внеклеточной, спирометрия, функции внешнего дыхания с определением возраста легких, антропометрические данные. По статистике, каждый 13-й россиянин страдает заболеванием сердечно-сосудистой системы. Поэтому 2015 год президентом Владимиром Путиным объявлен годом борьбы с заболеваниями сердца. Основные такие, которые артериальная гипертензия, ишемическая болезнь сердца, инсульты, инфаркты. Мы пытаемся выявить факторы риска, чтобы предотвратить эти заболевания. Факторами риска, по словам медиков, есть и остаются малоподвижный образ жизни, неправильное питание и наличие вредных привычек. Поэтому в конце экспресс-обследования врачи дают рекомендации пациентам и раздают памятки. Узнала от дочери, позвонила мне и сказала, что вот приехали с Надыма кардиологи. Хочешь, пойди проверься. Я и пришла. Узнали от людей, что можно пройти профосмотр по сердцу. Вот мы отпросились и прибежали. Для жителей Губкинского приезд надымских специалистов – уникальная возможность пройти экспресс-обследование сердца. Специалисты окружного центра медицинской профилактики принимают жителей Губкинского 2,5 дня. В среду после обеда медики уедут в Муравленко, где все желающие также смогут бесплатно пройти экспресс-обследование сердечно-сосудистой системы. Екатерина Склюева, Александр Анфимов. Новости Губкинского.